Ма про ситуацію на 32-му блокпості говоримо з Семеном Семенченко, кандидатом, у народні депутати від самопомочі, другий номер у виборчому списку і незмінним командиром добровольчого батальйону Донбас. Пане Семене, вечір добрий. Відвітаю. Чи знаєте ви щось про ту ситуацію на 32-му блокпосту? Що там відбувається, чи справді це може бути другий Ловайський котел? Ну помасштабом старим ловайським мож... котлом битні може котлом бути не може, тому що что... несоизмеримое количество людей, но понятно, что каждая жизнь бесценна, поэтому мини-котел вполне может быть. На самом деле ситуация стала известна еще на прошлой неделе, в субботу. Я звонил, сообщал министру обороны об этом, он все в курсе этой ситуации, но, насколько я понимаю, он сам непосредственно войсками не распоряжается, то есть этим занимается Генштаб. То есть туда был направлен конвой, было направлено туда продовольствие, вода. Конвой этот разбили. Что там происходит? Все достаточно просто. Боевики не собираются выполнять условия соглашения, они плевать хотели на все условия, которые делаются с позиции слабой стороны. Для того, чтобы решить вопрос, требуется либо разбить там вот эту блокаду с применением артиллерии тяжелой. А это, судя по всему, не происходит, поскольку есть какие-то договоренности о неприменении тяжелых вооружений. То есть у нас же мир, получается. Либо требуется принимать решение командирам и выходить самим, прорваться. Но я не думаю, что стоит обсуждать в прямом эфире, потому что ну, это военное решение. Угу. Ситуация достаточно классическая. У нас проблема именно системе управления войсками. У нас проблема с политической волей, к сожалению. Розплачувати солдати. Якби не героїзм отдельных частей, за це б бы бы вся страна. Що робити зараз в такій ситуації? Это... Що, зокрема, ви можете зробити і як е, комбат Донбасу? Та? І що можете зробити, як вже ну, мабуть май, майбутній народній депутат депутат, бо чи ви проходите? Давайте будемо відкритими. Донбас більше полутора місяців не виходить в зону АТО. по двум причинам. То есть есть несколько отрядов, которые там находятся, но не весь батальон. Первое, это 91 на сегодняшний день уже пленный, который работает в Иловайске над восстановлением разрушенного якобы. Это заложники, которыми нас шантажируют фактически и в политических, и в военных целях. То есть до сих 91 люди да, нас... до сих Полу. пор. Все люди, которые сейчас выходят из плена, это мы ищем варианты обмена, ищем варианты выхода, где лежат террористы, где они находятся пытаемся менять, испытывая большие проблемы, говорю это открыто, с службой безопасности Украины. Именно с системой бюрократического управления. Оказывает полностью содействие отдельные люди, но, к сожалению, система делает это очень все долго. Неделями нам ищут людей по списку. Ну, не хочу я в это вдаваться, это тоже не вопрос для озвучивания публично. Я думаю, что будем ставить вопрос, в том числе о соответствии людей, Отдельных, кто этим занимается, занимаем должностям. Про кого да. самое идет это? Это керевник генштаба? Кого требует заменить? Мы говорим про полоненных. Более 800, чел... более 800 человек, по, по информации Центра обмена полоненных, находятся сейчас в плену. Это люди, которые более двух месяцев там находятся. Это люди, которые испытывают лишения, издевательства. Это люди, которых объявили карателями и сейчас ищут возможность привлечения их по суду. Хотя не находят, потому что они никаких преступлений не совершали. Требуется, во-первых, разобраться, и мы сейчас будем это заниматься этим, кто конкретно отвечает по поручению президента за обмен пленных. Почему? И почему, по чьей вине были сорваны обмены всех на всех? А зараз пока еще неведомо, кто за это отвечает? Я думаю, что это знает представитель СБУ. А, у нас нет полномочий для того, чтобы это запросить. Поки мы, не, мы месяц... Практически занимаемся сейчас этим вопросом. До этого нас не допускали к этому, говоря о том, что вы каратели для них, не лезьте в этот вопрос. А что мне говорить женам, что мне говорить сестрам, что мне говорить матерям пленных? Понятно, что этим должны заниматься уполномоченные люди, но они этим не занимаются. Не занимаются недостаточно, потому что очень медленно все это идет. Отдельный героизм, и здесь то же самое, отдельные люди, болеющие за дело, этим занимаются. Система сама бездействует. У нас не было возможности устраивать массовые акции во время избирательной кампании, потому что у нас все бы это объявили пиаром. Сейчас будем трусить и трясти все это, имея полномочия, имея общественность. И не только за Донбасс. 800 человек. Это очень серьезно. Это очень большие проблемы с нашим управлением и вообще с черствостью. Это же наши люди. О каких вообще договоренностях может идти речь, когда до сих пор даже не забраны тела многих погибших оттуда? На вашу думку, після виборів, вибори вони вже закінчилися, незабаром оголосять офіційні результати, що може змінитися? Чи відбудеться активна фаза АТО, чи відбудеться наступ з однієї або з іншого боку? Щось зміниться, чи воно все переросте в таку, в таку перманентну ситуацію? Це залежить від верховного Головнокомандуючого. це залежить від його політичної волі. Але я можу сказати, що чим більше. И чем дальше будет эта ситуация продолжаться в таком состоянии, тем больше людей будет первое идти в создаваемые стихийные отряды сопротивления. И сейчас такие отряды создаются. Все время также появился и Донбасс. Мы сейчас знаем, появляются партизаны. Угу. И я могу сказать, что я, как народный депутат, буду всемерно этому способствовать, потому что я, для меня, прежде всего, это жизнь людей, для меня, прежде всего, это безопасность граждан. Значит, второе. Давайте посмотрим. Вчера был сюжет по телеканалу ЗИК там такое немножко шуточное полотно для голосования пришло в воинские части в зоне АТО. За что голосовали? Наибольший процент набрал пункт взять автоматы и прийти на Киев. Следующий голосует за самопомощь. То есть фактически сейчас последняя надежда нашего государства, если не будет дальше все это решаться, это вот новый парламент. Если так будет продолжаться все дальше, более полугода он не просуществует. Слишком высокие требования людей, слишком тяжелый груз которые они накапливали все эти, все эти месяцы. И если это не будет разрешено в ближайший срок, будет социальный взрыв. Не факт, что для государства это будет полезно. Я думаю, что наоборот. Поэтому нужно сейчас под давлением общества, используя тех депутатов, которые зашли от волонтеров, от комбатов, от добровольцев, от гражданских активистов, немедленно двигаться в сторону выполнения тех обещаний, которые брала на себя власть после Майдана. Вистачить сили, от власне волонтерам, добровольцям, та, які прийдуть до парламенту, вистачить сили, бо насправді, якщо ми говоримо про те, що можливо якась домовленість з Росією, то е, чи, чи вдасться це зробити? Як ви відчуваєте? Зараз система сопротивляється. Я це вижу дуже сильно сопротивляється. Я це вижу по нескольким факторам. Перше, коли ми потребували відповідальності за Іловайськ, місто виконання... требования общества, вместо анализа ошибок и наказания виновных командованием э, вооруженных сил была развернута компания отравли и клеветы добровольцев. То есть появились вот эти компании с нанятыми актерами в интернете. Потом началась политическая борьба и стало понятно, что заходит масса неконтролируемых людей в парламент. И те вещи, которые делались против Айдара, против Донбасса, против массы других людей, которые раньше делались только по российским СМИ, я вам пример приведу. Я лежу в госпитале, и вижу, что у нас Михнюк, известный наш афганец Сайдара, оказывается, изнасиловал девочку. Из-за этого застрелил местный житель из обреза. То есть пересказывается сюжет из фильма «Ворошиловский стрелок. Это по российскому ТВ. Сейчас такие же сюжеты появляются уже на наших телеканалах по другим людям. То есть идет наступление фактически, наступление через наши СМИ. И что получается сейчас? у нас два варианта. Либо мы сейчас будем вместе со всеми активистами воздействовать на систему, либо нам придется вместе с народом ее сносить. Очень бы не хотелось сделать последнее, потому что все-таки большинство людей государство относится соответственно. Оно еще слишком слабое. И нельзя его разрушать, особенно в военное время. Но тогда должны те люди, которые зашли в парламент от других блоков, от других сил, это тоже понимать, что их время тоже на исходе. Настроение взрывоопасное. Коли до парламенту ви прийдете, що в першу чергу будете робити? Зокрема, можливо, ініціювати якийсь законопроект, чого він буде стосуватися, от першочергове, що дуже є на часі зараз. Ну, для мене, крім парламенту, основний це возврат пленних. Другий питання – це щоб добровольці, які мають волю к действию, були в зоні АТО, а части, які хочуть, туди. Що стосується парламенту, я можу сказати про себе лично. Это вопрос об отмене депутатской неприкосновенности. Это вопрос о, о том, чтобы проукраинские силы на Донбассе имели возможность создавать свои вооруженные формирования, mm -hmm. а конкретнее муниципальную милицию. Не террористам давать такую возможность, а нашим. Можно назвать это национальной полицией местного самоуправления, можно еще чем-то. Но добровольцы на местах, которым доверяют местные люди, которые знают наш кустик, каждый кустик должны иметь возможность защищать свою родину. И тогда не придется части Западной Украины, Центральной Украины посылать. Не Власне, будет про добровольцев идется, а не про милиционеров, которые продают иллюстрацию. Я думаю, что если есть милиционеры, которые продают люстрацию и будут иметь возможность, и будут иметь желание защищать родину, в чем, зная Донбасс, я сильно сомневаюсь, тогда мы этих милиционеров укрепим местными добровольцами, а также, возможно, теми парнями, центральной, с западной, с большой Украины, как я их называю, которые готовы своим собратьям помочь. То есть нужно делать упор именно на местные силы. И они эту чуму остановят, пока у нас будет время собраться с силами, реформировать всю армию. Второе... До речи, зараз насколько... Да, да. да извините, я вас перебью, договорить. Позднее у меня еще на питание. Второе, это закон о добровольцах. Масса людей, которые от правого сектора, от добровольческих батальонов, начиная с апреля месяца, шли защищать родину, забыв а своих семьях, забыв о своих нуждах, погибали, были ранены, этот закон должен дать возможность их семьям получить какую-то хотя бы компенсацию. То есть государство должно взять социальные обязательства на себя за этих людей. Задним числом. Это речь идет про людей, которые не были оформлены в официальные подразделения. И сейчас до сих пор на, в аэропорту точно так же сражаются люди, которые не являются многие Бойцами официальных подразделений. Это стыд и позор, что такое допускается, и государство должно взять на себя обязательства за этих людей. Ви кажете про те, щоб сформувати ці добровольчі ту добровольчу міліцію, та аби мати час підготуватися, коли було оголошено перемир'я, знову ж таки, ми з вами говорили про те, що це можлива така пауза, передишка, аби підготуватися за цих півтора місяці. Та наскільки підготувалися, наскільки вдалося підкріпитися, йде зима, в якому стані зараз наші військові сили там на сході? Ну ситуація з снабженням Національної гвардії національних лучше. Чем ситуация со снабжением армии? В армии, естественно, масса проблем. Я, насколько понимаю, насколько я вижу ситуацию по этому блокпосту, за два месяца ничего не изменилось. Все те же самые люди, редкие кадровые изменения, все те же самые проблемы. Нельзя новое вино налить старой мехи. Это невозможно. Будут те же самые ошибки. Потому что система без ответственности. Я сегодня прозванивал отдельным людям, спрашивал, чем я могу помочь. Не буду сейчас называть пока их фамилия? не сказали, не лезь, у нас все хорошо. Это вот хорошо было по телевизору. Это те хлопцы, которые на блокпосту? Так. Но это не хлопцы, это те люди, которые в том числе отвечают за ситуацию в том районе. Я так понимаю, вы уверены, что меня менять командование? М -м, требуется, э, во-первых, чтобы добровольцы, командиры батальона становились командирами бригад. Требуется, чтобы люди, имеющие результат в своей деятельности, повышались. Люди, не имеющие результат, понижались. Люди, совершившие преступления, привлекались к ответственности. Там аудит нужно всей этой системе. Ну зокрема, я говорю про керівника генштабу. Так а якби вам запропонували очолити або якийсь відділ, та або очолити операцію, ну зрештою, мати мати якусь посаду в тому сенсі, ви би погодилися. Наскільки для вас це є прийнятний варіант? Бо, зокрема, лідер політичної партії Андрій Судовий, власне, від якої ви до парламенту йдете, він запевнив вчора під час нашого телевізійного марафону, що ви не збираєтеся бути ані міністром оборони, і ви збираєтеся повертатися в АТО. Чи так воно є насправді чи ні? Да. Uh, Мені часто зададуть вопрос і спрашують, буду ли я прогульщиком сесійному залі? Ну для. буквоедов скажу, что кроме сессии есть еще работа с избирателями. Назовем это работой с избирателями. Я считаю, что раз за это время государство продемонстрировало неспособность защитить своих патриотов на Донбассе, нужно им помочь защититься самим, а также узаконить эту деятельность. Вот эти партизанские отряды, которые появляются, отряды самообороны по городам, они же никак не узаконены. Необходимо принимать этот закон, необходимо помочь им там. Мне необходимо, чтобы батальон Донбасс мог вернуться к внесению службы. Только сегодня я получил уже принципиальное согласие, что наконец-таки он выйдет в зону АТО. Луганская, Луганская область. Луганская область. Ну, я не могу сейчас назвать это место. Угу. место. Угу. А, необходимо, чтобы а, были возвращены пленные, необходимо, чтобы были возвращены тела наших погибших. То есть масса вопросов. Что касается должностей, я считаю, что необходимо создавать в Верховной Раде комитет в который выносить все вопросы, связанные с ОТО. Из Комитета по обороне, по безопасности, это и снабжение, это и вопросы. Ну, все вопросы концентрировать туда. Я думаю, что существующую систему комитетов нужно пересматривать, она немножко устарела. Но это отдельный разговор, это больше политический. Я считаю, что я могу принести пользу и в поле, и в Раде. Потому что я четко знаю свои цели и собираюсь продолжать делать то же самое, что до этого, защищать Родину. Друге дело, що наша цель, як совінь, розходяться з цілями других людей. Потому, а что... Якщо міняти yeah. э, керівника Генштабу, зокрема, та ви, як людина, знаєте, маєте когось на приміті? Є якісь певні кандидатури, зокрема серед кіл військових, добровольців, кандидатури э, людей, які можуть власне э, взяти справу в свої руки, э, необхідно, во-первых, провести чіткий аудит таких людей. І мало того, що. Что... на действующую службу необходимо вообще оценить кадровый потенциал государства что у нас есть из тех кто в свое время ушел с этой службы по разным причинам если говорить о должности э, руководителя генерального штаба такие кандидатуры есть я их не буду в настоящий момент называть чтобы mm -hmm. не сделать антирекламу потому что делается наоборот в некоторых случаях э, нельзя говорить о том что у нас все сводится на одном человеке естественно это не так еще хочу у вас запитать. Чи вистачить у вас сили? Ви під час виборів багато спілкувалися, зокрема із кандидатами від інших політичних сил, були перепалки, були суперечки. У Вас немає такого політичного досвіду, вести такі дебати. Та важко інколи їх перекричати. Чи вистачить у вас сили для того, щоб з ними спілкуватися, їх переконувати, їх перекрикувати? І, зрештою, що може гарантувати те, що ви, умовно кажучи, з революціонера не станете функціонером, чого народ, який вас обирав? может быть, да, бы так может быть. Ваш вопрос имеет две части. Отвечу на первую. Если вы имеете в виду последний мой разговор с Лешко на ну, Шустере, то я хочу сказать, что я отреагировал как обычный человек. Естественно, нужно набираться терпения, потому что цель всех этих провокаторов, потрясающих вилами, просто превратить обсуждение очень важных для страны вопросов в шоу, Заставить их опуститься до своего уровня. К сожалению, я не научился реагировать как политик. Для меня это еще пока новый опыт. Я реагирую как человек. За что прошу прощения у своих избирателей. Я думаю, что опускаться до этого уровня мы не будем. Все приходит со временем. Что касается второго вопроса, не стану ли я... Я не знаю. Я думаю, что если стану, то вы первые это заметите. Потому что вместо конкретных дел начнется бесконечная болтология. Я уверен, что нет. Потому что сейчас когда я слышу опять все эти истории про реформы, все эти сказки о том, что нужно сплотиться, я задаю вопрос, а почему они сделали это за эти годы все? И для меня я испытываю очень серьезный дискомфорт, когда нахожусь в этой среде. Когда мне там станет комфортно, я об этом сообщу обществу. Сподіваємося, не почуємо від вас такого поведомления. А вам бажаємо витримки, сили і ще раз витримки. Дякую. Дякую вам. Дякую. Це був кандидат у народні депутати, незмінний командир батальона «Донбас» Семен Семенченко.